Вот спрашивали, самый сложный клиент, да? Самый сложный клиент — это тот, который делает второй раз ремонт. Не первый, не третий, а второй. Он пытается сделать лучше, чем первый. Он уже где-то что-то одним ухом слышал, возомнил себя супермастером и так далее. Вот именно такие клиенты самые сложные. Когда человек уже делает пятый ремонт, десятый, там уже попроще, он понимает, что такое стройка. Когда первый раз он ничего не понимает и как бы делает наобум. А вот второй раз, вот это самые люди проблемные. Они думают, что они что-то понимают.